была тихая ночная смена, большую часть которой я провела за чтением очередной выданной супервайзером методички. Входящий звонок, надевая наушники, представляюсь. На проводе нервничающая, на грани истерики женщина средних лет рассказывает, что соседи ведут себя странно, а она в доме одна и боится. Около 3 часов ночи ее разбудил дверной звонок. Заглянула в глазок. Ничего не видно. То есть не только лампочка не горит, но через окошко на площадке никакого света нет. Чернота. Так, как будто бы глазок залепили жвачкой. За дверью соседка просит отсыпать немного сахару. Какой сахар в 3 часа ночи? Обычный сахар-песок для компота. Открой дверь. Звонящая подумала немного и дверь открывать справедливо отказалась. Давай завтра. А соседка не отстает. Открой, да открой. Шумела за дверью минут 10. Клиентка накинула цепочку и пригрозила полицией. На какое-то время все затихло, а потом по двери заколотили, что было силы. Мужской голос орет: «Вы нас заливаете! Немедленно откройте!» Клиентка позвонила в полицию, где какой-то сонный дежурный сообщил ей, что все наряды на выезде, но он свяжется по рации, к ней подъедут. Ждите. Тем временем сосед снизу оставил свои попытки проникнуть в квартиру. Прошло не более 5 минут, как дверной звонок зазвенел вновь. Официальный голос представился сотрудником полиции. Сказал, что им поступил вызов. 5 минут, и все на месте. К трезвонящему и угрожающему последствиями в случае недопуска наряда в помещении сотруднику полиции добавились голоса соседей. На вопросы не отвечают, осаждают дверь. Клиентка закрылась в комнате, нашла телефон кризисного центра, оставшийся после смерти мужа, так как не знала, куда еще звонить. Я попросила вынести телефон в прихожую, подозревая у звонящей делирий, хотя та выглядела полностью ориентированной, только очень напуганной. Я услышала грохочущие по железной двери удары и многоголосый хор людей, кричащих на разные лады так, что практически невозможно уже было что-то разобрать. Пока я в некотором шоке слушала это, мне показалось, что к какофонии добавляются все новые и новые голоса, женские, мужские, как если бы все пространство за дверью было заполнено толпой гневных людей. Клиентка начала плакать в трубку и читать «Отче наш». Стараясь перекричать хор, я начала спрашивать адрес снова и снова, но женщина продолжала только плакать и молиться, а на фоне вопили свои истории люди. Про сахар-песок, про потоп, про коммунальные службы, посылку, полицию. И в какой-то момент я, не веря, различила среди шума свой собственный голос, кричащий что-то об обращении в службу социально-психологической помощи и настаивающий на личной беседе. Что-то с другой стороны порога моим голосом обещало помочь и во всем разобраться. Я успела прокричать в гарнитуру, чтобы женщина ни в коем случае не открывала дверь. Шум в наушниках усилился, связь прервалась.